Причины возникновения насморка и чихания. Благодаря отличиям сопровождающих симптомов можно определить, какое именно нарушение работы верхних дыхательных путей вызвало насморк. Часто насморк сопровождает и другие проявления, такие как слезотечение, головная боль, покраснение глаз, а в некоторых случаях кашель, першение в горле, повышение температуры тела. Ринит, то есть воспаление слизистой оболочки носоглотки, вызывает отек ткани носа и гиперсекрецию слизи. Комплекс данных симптомов называют насморком. Насморк и чихание у больных появляется параллельно, так как слизистая оболочка носоглотки содержит множество рецепторов, ответственных за чихательный рефлекс. Когда в носоглотку попадают патогенные микроорганизмы, чужеродные частицы и тому подобное, чихательный рефлекс помогает очистить дыхательные пути от них. Накопившаяся слизь может провоцировать чихание, раздражая рецепторы. Ассоциированные заболевания. Среди заболеваний, проявлениями которых являются рассматриваемые симптомы, можно выделить следующее: аллергическая реакция на респираторные или пищевые раздражители, ранняя стадия вирусной инфекции, вазомоторный ринит, механическое нарушение оттока мокроты в носоглотке в результате искривления перегородки носа или образования полипов. Все эти нарушения можно разделить на две группы: заболевания инфекционного и неинфекционного происхождения. Инфекционные причины чаще всего насморк и чихание у ребенка говорят о простуде. Взрослые также подвержены простудным заболеваниям, но болеют обычно реже и переносят симптомы ОРВИ легче. Это обусловлено незрелостью иммунной системы детей. ОРВИ у детей, которые ходят в детский сад и другие социальные группы, может случаться 5-10 раз в год. При этом не стоит каждый раз пичкать ребенка лекарствами, лучше помочь иммунитету развиваться, но не допускать осложнений. Простуда – это вирусная инфекция, которая развивается обычно в результате снижения иммунной защиты при переохлаждении. Через несколько часов, иногда дней после заражения, человек начинает чувствовать легкое недомогание, появляется водянистый насморк и частое чихание. Лечение этого состояния направлено, в первую очередь, на борьбу с вирусом. В этом случае нет ничего лучше, чем создание оптимальных условий для больного, в которых его собственная иммунная система победит инфекцию. Хорошо помогают промывание носоглотки соляным раствором и ингаляции. Также можно использовать препараты, стимулирующие синтез интерферона, естественного противовирусного вещества, вырабатываемого клетками иммунной системы в ответ на вторжение вируса. Когда вирус побежден, симптомы тоже исчезают. Если лечение было неправильным, простуда может осложниться присоединением бактериальной инфекции. Неинфекционные причины: если частое чихание и насморк беспокоят вас в определенных окружающих условиях, симптомы периодически появляются и исчезают, возможно, вы имеете дело с аллергией. Особенности аллергического ринита: аллергия обычно не вызывает повышения температуры тела, симптомы наблюдаются на протяжении длительного времени, реакция возникает при контакте с веществом аллергеном, противовирусные и антибактериальные препараты не улучшают самочувствие. Респираторные формы аллергических реакций обычно проявляются в виде кашля, частого чихания, обильного насморка и слезотечения. У многих аллергиков состояние обостряется во время цветения растений, весной и летом. Еще один распространенный аллерген – пыль, точнее пылевые клещи, ее населяющие, а также шерсть животных. Для аллергика важно по возможности избегать контакта с аллергеном. Точно его идентифицировать можно с помощью лабораторной диагностики. Также по собственному опыту можно предположить наличие связи между симптомами аллергического ринита и окружающими условиями, например, видом цветущих поблизости деревьев и тому подобное. Когда аллерген определен, человек может избегать встречи с ним, что иногда является достаточным средством для улучшения самочувствия, и лечения не требуется. Если аллергия наблюдается на множество веществ, и избегать их невозможно, врач назначит препараты, снимающие неприятные симптомы. Вазомоторный ринит – отек и воспаление слизистой носа в результате нервно-рефлекторных нарушений ее работы. При вазомоторном рините мокрота очень жидкая, водянистая, а картина симптомов подобна аллергической реакции. Помимо различий в физиологическом механизме активации реакции, приступ вазомоторного ринита отличается тем, что он может быть вызван раздражителем как аллергенной, так и неаллергенной природы. Например, приступ может спровоцировать запах духов, выхлопные газы,
Вазомоторный ринит часто является причиной насморка и чихания при беременности. Заболевание может появляться во время второго триместра у беременных и полностью исчезать после родов. Нарушение работы слизистой во время вынашивания обусловлено гормональными перестройками в теле, увеличением объема циркулирующей крови. В результате колебания концентрации стероидных гормонов слизистая оболочка становится очень чувствительной, может отекать. Любые методы лечения ринита во время беременности, в том числе средства народной медицины, должны обсуждаться с врачом. Применение многих трав и лекарственных препаратов несет угрозу здоровью и жизни ребенка, поэтому самолечение беременных недопустимо. Чихание часто сопровождает ринит как инфекционный, так и аллергический, вазомоторный. Правильное определение причин нарушения – ключ к успешному лечению и быстрому выздоровлению.